Продлили контракт, мы могли продлить его и больше, но ситуация вы видите, какая. Он хочет играть все-таки в более сильном чемпионате, и мы с ним договорились, что если будет серьезное предложение, чтобы не связывать его какими-то контрактными обязательствами, мы продлим на год, хотя было предложение а с моей стороны, и он, в принципе, не соглашался продлить на 3-4 года контракт. Ну, для того, чтобы у него был стимул, была мотивация, что он не связан цепями продлили пока на год, а там будет видно, какая будет у нас ситуация, как будет парень своей игрой в киевском Динамо заслужил, чтобы поиграть в топ клубах. Я подчеркиваю в топ клубов, они там даже в английской премьер-лиге, так только в двух-трех клубах может быть. В... то же самое Испания, Италия. Он это понимает и ни в, какие, ни в какой другой клуб он не уйдет. Мы продлили вот так вот. Было желание обоюдное. Встретились и продлили еще на год контракт. До 2016 года достаточно для того, чтобы, если он будет показывать такой уровень игры, чтобы на него кто-то обратил внимание. И если будет соответствующее предложение для клуба, для него, мы ну... Его рассмотрим. Шанс, если будет такой предоставлен, то есть предложение поступит, мы сядем и рассмотрим. Я не сомневался там, просто чтобы не было досужих разговоров, что у него заканчивается летом контракт, он зимой может подписать с кем-то контракт. Ермоленко не тот человек, который будет э, предавать интересы прежде всего своего клуба. Э, да, здесь присутствует финансовая сторона, естественно, но он не тот человек, который это будет делать, я не сомневался, я и не торопился это делать. Ну так сложилось с мы встретились в офисе. Я ему предложил, он согласился и в течение там, часа подпродлил этот контракт, чтобы ни у кого не было помыслов, что Ермоленко можно подписать бесплатным агентом. Только для этого. У вас есть уже сумма, за которую вы готовы его отпустить? Да вы знаете, я не хотел бы обсуждать сегодня сумму. Когда поступит конкретное предложение, мы будем рассматривать в три стороны. Клуб, который покупает. Наш клуб, естественно, футболист. Чтобы было приятно тому же футболисту. Дело не в деньгах еще, а ему было Интересно с профессиональной точки зрения, потому что вот финансовая сторона вопроса Ермоленко никогда не поднимал, работая в Киевском пустину он в прессе говорят, что пропозиции вам дают там Италия, Англия. Я ни одного предложения Ермоленко об этом знает, и другие футболисты я не получал. Если в этом году я получил предложение по Брауну. Конкретно, я его продал. Я получил предложение Севилья по Тремулинасу. Я его продал. То есть, если будет предложение, любое предложение рассматриваю, прежде всего, советую с игроком. А есть люди, которые, вот, допустим, тот же Вилоза, у нас было предложение по СВАИТХОН. Но он не захотел переходить быстро На чему надо доказывать состоятельность и притязания на место в основном составе в Киевском Динамо?